Всем привет, ребята! С вами Катя и добро пожаловать в новый дубайский влог. Сегодня мы должны были поехать в Абу-Даби, однако поездка накрылась медным тазом, когда мы узнали обо всех ограничениях. Во-первых, чтобы пересечь границу Дубая и Абу-Даби, необходимо иметь при себе ПЦР-тест. Во-вторых, в Абу-Даби действуют очень строгие ковидные правила. Если ты не привит, то тебе закрыт вход во все общественные места. Поэтому Абу-Даби для меня не вариант. Мы приехали в другой Эмират, в другой район Арабских Эмиратов, называется Рас-Аль-Хайма. Вышли к небольшому причалу какому-то. Здесь очень симпатично. Сейчас 2 часа дня. Очень хочется искупаться, если честно. Моя малышка на 2 дня. Hello. Вот так вот выглядят настоящие Эмираты. Разруха какая-то. So, Kate, how you feel driving through UAE? Мне очень нравится, чувствую себя комфортно на дороге. Самое большое отличие от Дубая — это то, что все машины обычные, как-то даже грязновато. В Дубае такого не встретишь, в Дубае все наполированные, шикарные тачки. Здесь самые обычные машины, какое-то все грязное, пыльное. Мы едем в горы. Сегодня утром, когда я читала о правилах дорожного движения, прочитала такую статью, где написано, что дороги в Арабских Эмиратах — это самые лучшие дороги в мире, и что покататься на них — это большая честь. Гора Джебель-Джейс расположена в 64 километрах от центра города Рас-Аль-Хайма. Мы ехали где-то 40-45 минут по серпантину, очень красиво, красивые пейзажи, музыка, все, что я люблю. Остановились, чтобы посмотреть, на улице прекрасная погода, сейчас еще 5 нет, но приятно находиться на улице, наконец-то в сентябре погода начала радовать, стало гораздо легче находиться на свежем воздухе, на пляже. Эта гора считается самой высокой точкой Арабских Эмиратов. Написано в интернете, что добраться сюда можно на автобусе, на такси или на личном автомобиле, и что здесь есть рестораны, кафешки, магазины в горах. Пока что мы едем, здесь нет ничего, здесь строится до сих пор дорога, но надеюсь, хотя здесь так красиво, я даже не надеюсь, что мы найдем здесь цивилизацию, но посмотрим, будет ли что-то впереди. Всем привет, ребята, с вами Катя, и добро пожаловать в новый дубайский влог. Yeah. I like this picture. Мы закончили здесь с нашими съемками. Выдвигаемся дальше. Познакомьтесь, это Лукас. Лукас, тебе нужно рассказать нам немножко о себе. Yeah, I don't know, just but I agree. I'm a filmmaker. I came here to Dubai to work as a filmmaker, but I'm leaving 2 months later. And yeah, I'm coming back to Brazil, and I really like doing pictures and videos as we are doing today. Which we actually have some really great footage. I need a yoga photo. Yeah, okay. Я обожаю ездить по серпантину, потому что на Пхукете один сплошной серпантин. Я так привыкла к этому, что для меня одно удовольствие сейчас ехать за рулем. Мы доехали до того самого места, где заканчивается строительство дороги, точнее продолжается, куда дальше поехать нельзя. И здесь, возвращаясь назад, есть обзорная площадка, на которую мы заехали. Стоит 5 дирхам с человека заехать, запарковаться и тут погулять. Выглядит вот так. Здесь можно взять в аренду велосипеды, запарковаться спокойно в тенечке. Наверное, есть какая-то кафешка. Стояла, смотрела на горы и вспомнила фильм ужасов «У холмов есть глаза». Что-то страшно стало.
Я сейчас смотрела температуру, и в месте, где мы находимся, 29 градусов всего. А я думаю, почему так приятно находиться на улице? Хочу пойти проверить, что у них есть в тех небольших вагончиках с едой. Смотрю, там люди что-то покупают. Зона еды. Food zone. У них есть пицца, салаты, вафли, мороженое, печенюшки, всякие кофе, напитки. В основном сладости. Не знаю, насколько вкусно, но недорого, по крайней мере. С добрым утром! Мы приехали на пляж Кайт. Я уже здесь была, но сейчас я приехала самостоятельно, а не с Марией Пи. И запарковалась в другом месте. Парковка здесь стоит 10 дирхам в час. По-моему, мы с Марией не платили. Я не знаю, если она получает штраф парковочный потом. МНДМсовский ларек с мороженым. Это должно быть нелегально вот так Krispy Kreme ставить на пляже. Самые лучшие пончики. Боже. Hi! We're gonna get the donuts later after the beach. She's saying that, I'm getting now. No, just kidding. This is cute. Thank you. Мы в прошлый раз были вот там, гораздо дальше. Мы провели на пляже примерно 2 часа, сейчас время пообедать. Погода шикарная, кстати. Решили пройтись по всем вагончикам, посмотреть, что у них есть. Они сервят пиво, но безалкогольное. Мы заказали хот-доги. Вот там хот-доги. Мы покушали. Было ничего особенного. Дома я делаю хот-доги лучше. Самое приятное находиться здесь, то, что никто не требует надеть маску. Типа сейчас все равно кушают. Здесь особо нет народа, и никто не говорит: наденьте, пожалуйста. How many donuts do you want to get? 2 обычных оригинальных пончика и 1 бисков. Это очень вкусно. Это лучшие пончики, что я когда-либо кушала. Мы приехали на Мадина Джумейра вечером прогуляться. Важность. Камера просто не выдерживает, все время запотевает. Вечером здесь очень симпатично. Много кафешек, ресторанчиков. Единственное, что Мария говорит, зимой здесь, когда хорошая погода, прохладно, куча народу, сейчас никого нет. Не знаю, повезло нам или нет. Ну, душновато, но, в принципе, уже гораздо лучше, чем в начале августа. У Марии тут все как надо. И чай, и пивас. Где мой ginger beer? Говорят, это без алкоголя. Безалкогольное пиво какое-то. Имбирное. Кстати, для кальянов в Дубае приносят отдельную трубку. Не только колпачки, но и трубка. Я не знаю, это ковидно или нет. I'm just curious if it's a COVID thing that they bring their, like the new... I think so, yeah. Еда приехала. Мой салат с тунцом. С киноа, с яйцами, с бобами. Здесь паста. Бон аппетит! Мы закончили наш ужин. Я закончила чудесным десертом с яблоком, мороженым. Сейчас мы едем домой спать. А завтра мой последний день. Tomorrow is my last day. Are you gonna miss me? It's not your last day. Not on Earth, but in Dubai. Сейчас мы едем в аквапарк. Excited? Yes. Надеюсь, будет прикольно, а не для детей горки.
Мы приехали в аквапарк, который называется Wild Wadi. У нас билеты уже куплены заранее, так что здесь очередь небольшая в любом случае. Hello. Okay, I'll just hand them in. Локеры оплачиваются отдельно. 39 дирхам за маленький, 69 за большой. Жалко, что моя камера не подводная. Было бы здорово. Мы уже прокатились на всех самых страшных горках. Свободное падение. Осталось пообедать. Обед входит в стоимость. Здесь в аквапарке есть несколько мест, где можно пообедать, купить воды, но только один ресторан входит в стоимость билета. В остальных местах нужно оплатить отдельно. На этих я тоже уже прокатилась. Это свободное падение. Земля уходит из-под ног, и ты летишь. Это детская зона. Ленивая речка. Это бассейн с волнами, он меня ждет после обеда. Если есть возможность в Дубае провести один свободный день, то я рекомендую этот парк. У нас сегодня обед с видом. Я надеюсь, что ужин будет немножко более здоровая пища. Приехали в магазин, который называется Al-Baba Sweets. Здесь пахлава, всякая вкуснятина, которую можно привезти с собой, взять на родину в качестве подарка или объесться здесь. Мы вышли на прогулку в районе Марина, это там, где живет Мария Пия. Наконец-то в мой последний вечер я решила прогуляться по местности. У кого-то вечеринка с ужином на лодочке. Говорят, что сентябрь это влажный месяц. Вот я сейчас иду, и невозможная духота, влажно, поэтому чувствуется как будто жарко. Зимой здесь люди бегают, катаются на велосипедах, на самокатах, очень весело, спортивное место, куча людей в кафешках, ресторанах. Сейчас, если посмотреть, например, на рестораны, то там снаружи никто в основном не сидит. Мы погуляли по Марине, не нашли ни одного приличного места, где бы понравилось, чтобы покушать, и приехали в место, которое называется The Point. Бар, ресторан Акапелла, где мне очень понравилось уже однажды, чтобы провести мой последний вечер. Legal. E depois frango na pegada. Entre frango, queijo com curry. Aí churrasco. Fechou. У ребят какая-то индийская кухня. Я жду свой ризотто. Все очень спайси. Мое ризотто. Если бы только камера передавала запах с трюфелем. Бон аппетит. Необычнейшее тирамису. Спасибо, что досмотрели этот влог до конца. Подписывайтесь, ставьте лайки. И чао, какао, до скорых встреч. Одно я хочу сказать, что когда находишься в Дубае, можно не заморачиваться по поводу того, чтобы покупать какие-то сувениры, и все просто купить в аэропорту. Как заморочилась, будучи в Дубае я все равно накупила огромный пакет пахлавы. Так что
Просто ориентироваться можно на аэропорт. Водочки нам принеси. Мы домой летим.